смысл деятельности, то есть он не просто бегает для, для того, чтобы отбегаться и сесть отдохнуть, а именно соревноваться, добиться какой-то цели, добиться более лучших результатов, чем другие дети. Вот как же тогда будут себя дети проявлять с музыкальными способностями? Слушать музыку, либо слушать же танцевать, музыку. или как? Могут слушать музыку, танцевать, тянуться к музыке в тоже в свободное время. То есть, наблюдая за таким ребенком, мы видим, что ребенок с удовольствием может подпевать каким-то песням из телевизора, телефона, ну, то есть, любое тех средств, которые у него есть в ближайшей досягаемости. Он может с удовольствием петь или подпевать маме. Вот когда мама поет, например, колыбельную, он может либо звуками, либо повторять слова, то есть, подпевает, он Таким образом демонстрируют заинтересованность в, ну, в любом музыкальном э, виде деятельности. Сюда, наверное, можно отнести э, таланты актеров. Конечно, да. То есть, если мы будем говорить о... Либо же тех же и писателей. Э, да, актеры-писатели, ну, как бы если сейчас немножко разграничить, писатели больше выражают свой талант через письмо, собственно говоря, а актеры через пантомимику, через движение. К примеру, если ребенку проще выразить свои чувства, эмоции, свои желания, пожелания или требования к другим людям через игру, через пантомимику какую-то, через подражание каким-то другим людям, то, скорее всего, у этого ребенка есть определенные способности к актерскому мастерству. Ну, соответственно, если мы говорим о писателях, то если ребенку легко дуться сочинения, он с удовольствием их в школе пишет, ну, или даже помогает писать другим детям, да, то есть как бы, дружбу и общение никто же не отменяет, то, скорее всего, у этого ребенка будут хорошие способности в писательском мастерстве. Вот наблюдая родителям за ребенком, за своим, как можно понять, что их, возможно, ребенок в будущем станет великим ученым? Какие способности должен проявить, проявить этот ребенок? Если мы говорим о, так сказать, научных способностях, о склонности к наукам, то какие тут могут быть варианты? Ребенок может часто задавать вопросы. Причем вопросы не просто так, чтобы спросить и поддержать общение. А вопросы могут углубляться в суть каких-то моментов. То есть ему не просто интересно, к примеру, почему птичка поет, да? а как часто она поет, и по какому случаю, почему она может петь так, а не этак. Таким образом ребенок развивает у себя определенные навыки по наблюдательности, по определенному абстрактному мышлению, об общении информации. То есть у него просто становится более специфический, более глубокий. То есть если одним детям достаточно спросить, а что это, птичка? И ну хватит, то в случае, если у ребенка возможная склонность к наукам, то он уже будет углублять эти вопросы. То есть, помимо того, чем птичка питается, почему она поет так, а с кем птичка дружит, а куда она летает. То есть, там вопросы будут нарастать, и причем не перепрыгивая с тем эту тему, а вопросы будут углубляться именно в каком-то одном направлении. все дети талантливые, одаренные. Вот кто такие дети, дети вундеркинды? Что можно о них сказать вообще? Есть разные точки зрения на то, кто такие дети вундеркинды. В целом можно распределить эти мнения на две группы. С одной стороны, когда говорят о вундеркиндах, предполагается, что у этих детей высокий интеллект. Ну, собственно говоря, не по сравнению со взрослым, а именно вот на уровне ну, того возраста, о котором идет речь. С другой стороны, есть как бы другой подход. В нем дети вундеркинды описываются как дети с некоторыми выдающимися способностями на фоне других детей. То есть там речь идет не сколько об интеллекте как таковом, сколько э, о развитии способности, которая совершенно не соответствует возрасту. Э, в принципе, многим известны случаи, когда, допустим, трехлетний ребенок может играть на барабане на уровне выпускника музыкальной школы. То есть, и это преподносится как вундеркинд, да, ребенок вундеркинд. В чем, допустим, сложность в определении того, вундеркинд ребенок или нет? В отечественной психологии есть такое понятие, как зона ближайшего развития. То есть то, что ребенок умеет сейчас, это одно, а то, на что направлены будут его интересы, то, что ему будет более свойственно в ближайшем будущем, это может быть совсем другое. То есть на текущий момент, да, ребенок, допустим, имеет определенные высокие способности в музыкальной сфере, он их реализовал, и ему надоело. Да, то есть впоследствии он может либо вообще не проявлять какого-то интереса к музыке, либо его интересы могут направляться в совершенно другое русло. Ну, говорят, кому много дано, с того много спросится в будущем. Можно ли говорить о таких детях в эндергендах? Что это так можно будет. сказать тут э, очень важно помнить о том кто будет спрашивать с ребенка э, иногда бывает так что э, родители забывают о том что ребенок э, с какими то особыми способностями это не Чудо-ребенок – это просто ребенок, которому нужна их любовь, забота и прочее. И пытаются таким образом, как бы через ребенка, решить свои какие-то проблемы. В карьерном плане, или в известности, или возможность похвастаться знакомыми, что вот мой ребенок умеет… Ну, что-то он умеет такое, чего не умеют другие дети. И таким образом личность ребенка постепенно выпадает из поля зрения родителей и окружающих, и к нему предъявляются определенные требования, что не важно, что тебе интересно, важно, чтобы ты развил именно этот талант и как бы поставил его э, на службу другим людям. То есть вне зависимости, что нравится или не нравится ребенку. В принципе, как пример можно привести конкурсы красоты, да, тут особенно детский, когда э, по большому счету очень часто личность ребенка вообще выпадает из поля зрения. То есть там важно, как ребенок двигается, как он выглядит, как он поет, да, ну как бы определенные критерии в таких То конкурсах. То есть нужно всегда учитывать желание самого ребенка. Конечно. Вне зависимости от того, вундеркинд он не вундеркинд, обычный Конечно, ребенок. Конечно, важно потому что это, это обычный ребенок. Да, он что-то умеет больше и лучше, чем другие дети. Но для него точно так же родители остаются самыми важными, любимыми детьми в его, людьми в его жизни. То есть то, что ему могут дать родители, не сможет ну, долгое время никто другой дать. И иногда в этом, к сожалению, забывается. Спасибо большое вам, Антон. Пожалуйста. Спасибо за интересную беседу. На этом я с вами прощаюсь. Всего вам хорошего. Всего доброго. Коли у матусі з татом з'являється малюк, вони ще не знають, як складеться його життя, як він зможе себе проявити. Хтось вважає, яка різниця, ким він стане? Головне, щоб виріс гарною людиною і прожив щасливе життя. А хтось з самого початку впевнений, що дитина безсумнівно володіє якими-небудь виключно рідкісними здібностями. І треба зробити все, аби ці здібності в ньому розкрились. Як правило, для того, щоб з'ясувати, що йому по-справжньому цікаво, малюку спочатку потрібно спробувати велику кількість різних видів діяльності, у тому числі і творчої. Якої саме давайте дізнаємось з нашого сюжету. Дочекавшись народження свого малюка, метусі поспішають якнайшвидше познайомити його з оточуючим світом. І це правильно, адже спеціалісти стверджують, якщо малюку до трьох років не привити зацікавленість до оточуючого світу, не навчити мислити логічно, застосовувати уяву та фантазію, тоді в майбутньому дитина навряд чи буде захопленням вчитися в школі та робити успіхи в науках. Тож починати розвивати маля потрібно якомога раніше. Сьогодні існує велика кількість центрів дитячого розвитку. Сюди приводять матусі своїх дітей, починаючи від першого року народження. До одного із таких центрів ми й завітали, аби дізнатись, чому саме тут навчають дітей віком від одного до трьох років. Розвиваючі заняття, що включають? Вони для сейчас проходять два рази в тиждень. Кожне заняття розділено на чотири блоки. Перший блок познавательний, развитие пам'яті, уваги, мислення. Ну, що конкретно? Це ми з ними учимо букви, цифри, форми, фігури, цвіта. Вот. На каждый блок уделяется по 15 минут. Вот. Дальше мы бегаем, прыгаем, танцуем, элементы и ритмики. И тут важная задача научить детей слушать музыку и, соответственно, выполнять определенные движения. Вот. А дальше у нас знакомство с окружающим миром. Это домаш... животные, как и домашние, африканские, лесные, профессии, времена года, времена суток, фрукты, овощи, ну, все, что связано. З окружаючим міром і останній блок – це творчество. Тут ми рісуємо, аплікації ділаємо, ліпім і розвиваємо мілкою моторіку з допомогою круп, піска, манки, фасолі. Звичайно, дитину в такому віці найбільш цікавить гра, тому займатися з нею чимось серйозним, наприклад, вивченням букв, буде не так, то й легко, але вдало побудоване заняття з використанням елементів гри матиме успіхи. Адже саме тоді дитина з більшою завзятістю буде сприймати всю ту інформацію, яку їй пропонують. Якщо ця інформація буде подана не нав'язливо, а цікаво та захоплююче, малюк буде слухати вас уважно, з великим бажанням та запам'ятовуватиме все з легкістю. Как только ребенок умеет держать голову, как только он научился садиться, сразу же можно заниматься. И не бояться, что ребенок не делает все. Задача ребенка не делать, а слушать, слушать, поглощать все это, поглощать, впитывать, впитывать. И в один прекрасный момент, ну, допустим, через полгода, в год он что-то вам... Такое покаже, то Звичайно, і вдома треба займатися з малюком всім тим, що пропонують центри дитячого розвитку. Проте, вихователі проводять комплексні заняття і надають все необхідне, що потрібно в першу чергу для розвитку вашої дитини, тим самим навчаючи й батьків, як корисно проводити час зі своєю малечею. Підтримка та допомога дорослих буде найпершим поштовхом до розкриття таланту дитини. Дома занимаемся, мы читаем с ним книжки, сказки. Он очень любит слушать сказки, показывает картинки, знает зверей. Даже если там что-то неправильно ему показываешь, он начинает поправлять тебя. Он еще не разговаривает, но он не соглашается, что это не та картинка. Мы занимаемся много чем. Мы и песенки поем, занимаемся музыкой и развиваем мелкую моторику. Это лепка из соленого теста, пластилин, и фигурки, и картинки можно из пластилина тоже делать. Показываем карточки с изображением различных животных, морских животных, цветы, на разную тематику абсолютно. Тож, робимо выставки из побаченого и почутого. Талант кожної дитини знаходиться в руках оточуючих її дорослих. Намагайтесь помітити і плекати паростки здібностей ваших дітей, і тоді вони розквітнуть пишним цвітом. Успіхів вам! На цьому я прощаюсь з вами до наступного тижня. Даруйте любов своїм дітям, і тоді вони обов'язково зроблять ваше життя щасливим. Успіхів вам і всього найкращого. До побачення.